Сможет ли робот-пылесос справиться с ковром? В этом видео робот-пылесос средней ценовой категории, 3 ковра с разной высотой ворса, а также семечки кунжута, выступающие в роли загрязнения. Итак, с низким ворсом робот-пылесос справляется отлично, легко заезжает на ковер и очищает его. Идем дальше. Процесс уборки на ковре со средним ворсом также проходит успешно. Ну а теперь самое интересное – высокий ворс. Робот заехал на ковер и направился в эпицентр загрязнений. После непродолжительного времени и усердных стараний наш помощник завершает задачу.